your and she spoke words of wisdom. Студентська платформа соціально-благодійних організацій – це можливість, це простір для створення якісно нових проєктів. Приєднуйся! Ідея створення платформи соціально-благодійних студентських організацій з'явилася у клубі «Янглайд». Українська асоціація студентського самоправління завжди Студенческие начинания и оказать всевозможную помощь. Первое мероприятие, которое мы будем проводить, пройдет в стенах Академии, в которой принадлежит и клуб «Янг Лайф». Мы хотим привлечь как можно больше студенческих лидеров с различных университетов города Киева. Я надеюсь, что никто не останется равнодушным к данной идее. 11 ноября нашему студенческому социально благотворительному клубу «Янг Лайф» Исполнится один год. За это время я понял, что нужно делать не только проекты вспышки развлекательного характера, а приходить к наставничеству, информировать сирот о их собственных правах, проводить их адаптацию к внешнему миру. И самое главное, создание платформы. Ключ к объединению. Присоединяйтесь. Платформа уникальное пространство диалога студенческих благотворительных организаций. Ведь самое ценное это идеи. И чем больше людей присоединятся к нам, тем больше идей воплотятся в реальность. Это и есть наша цель.